под размещение музея кузнечного искусства по адресу Фонтанка Николаевская 20 и 21 для развития инфраструктуры музея, обустройства ландшафта, озеленения и проведения ежегодных международных кузнечных фестивалей, размещение больших и малых кузнечных скульптур детского развлекательного комплекса зоны отдыха населения. Касательно этого заявления. Я сейчас объясню. сейчас, сейчас я, я, можно я, я объясню? Где-то знаете, да. на третьей фонтанке, да, Крачевская, это за Крачевской, мы видели недостроенное строение, это рядом, ну, здание двух... Красное кирпичное, значит, мы это рядом с этим недостроенным. участки по адресу Николаевского улица Николаевская номер 21 и 22 согласно государственных актов целевое назначение этих семейных участков для строительства чем мы будем принимать по решение. Мы не должны изменить целевое назначение данных земельных участков, получить на них соответствующую документацию для детей. То есть, когда эти земельные участки будут, их целевое назначение конкретно что -то, вот тогда мы вернемся к вопросу. А выделение земли да? Нет, вопрос после не стоит. Вопрос, в, он тебе просит, да? На разрешение а, на, работу, на строительство. Вот кухарка Он хочет строить на своей? Да участках целого это значит. Но я это понимаю, Я смотрел, вчера, я видел на сайте. На, в принципе, комплекс. Это жилая зона. Это не развлекательный комплекс. Значит, это я, я, я хочу объяснить, что человек хочет. У него есть свои два участка на которых он хочет построить здание музея. Здание музея. А перед этим зеленая зоной, которая идет к трассе, он просит у сельского совета выделить эту зеленую зону для того, чтобы там поставить свои архитектурные формы, кузнечные, которые он делает. Может быть, там еще кто-то поставит, как сделать как музей кузнечного искусства для людей. Ну и там же поставить какие-то да, И там какие-то беседки, качельки тоже из металла кузнечного, для того, чтобы там детки могли развитаться. И устраивать там какие-то конкурсы, может быть, съезды кузнечные. Это интересное. Это интересное предложение, это очень... Ну, ну, что, я, здесь да? землю, я здесь не вижу этого. Он не хочет землю выделить. Он не хочет под себя, он хочет чтобы эту землю, пусть она принадлежит сельскому совету. Но для размещения там этого всего, Ну, Там, получается, там, все могут, там да? даже в аренду ее не хочет. С чем он за него займемся? Он, он просто ее хочет облагородить за свой счет. Зачем не платить за него? Смотрите, есть как бы тут а а ой, вы ой, знаете, ой. что на сегодняшний день проводится корректировка генерального плана э, забудовых села Фонтанка. На сегодняшний день. Почему даже архитектура не строить паспорта застройщика, поскольку мы на сегодняшний день не имеем утвержденного генерального плана. Поэтому вопрос выделения земли прекрасно вы знаете, что у вас на действующее законодательство только через аукцион выделения земли. А механизмов Механизма проведения аукционов не разработан у нас, к сожалению. Есть в данном случае выход другой. Если данный человек согласен принять участие в проведении корректировки, то есть заключить с ним договор, он принимает непосредственное участие в проведении корректировки генерального плана. Тогда мы, как сельский совет, можем внести свои предложения и в генеральном плане. А это о чем я говорю? То, чтобы и он уже попал в картинку идеального плана. Есть механизм такой. Сейчас не в этом вопрос. Сейчас вопрос в том, чтобы за да. это. Для начала, что касается этого вопроса, он должен... А те, кто... Это было 4 июля. Что... А как же бывают дома, музеи, они что-то разрешение берут на... Он мог бы, он мог бы написать, прошу разрешить строительство жилого дома, но он хочет идти изначально он он правильный, правильный, он... правильно, да. да. чтобы потом не и... да. видят, где он сам живет вообще. Но это не было, как гостиница, живет на поселке Котловского. Ну, это все мужчины так понимают, наверное, да? Нет. Если я не ошибаюсь, его отец Ой, -то был директором школы Натанской. Я правильно думаю? Да, это точно. У нас был директор школы, у, у нас меня? был Агинский, у нас был... Я это очень давно было. Каждый, был. выстро... я и каждый, каждый, в 50 где-то 4, 4 года, начался на какой-то... Да? Какой да? Так вот, прикинь, так вот, а почему?

выделяют в аренду, закреплять. Но не прописан у нас механизм этот. А если он заключает договор на участие в разработке, как проведении корректировки, то та картинка, которую делает, одерживает там проект, он просто его в эту картинку уже нарисует, вот здесь вот музей под вот открытым небом. И войдет я, во все документы. И войдет во все документы. Финансово вливает. Ну а как же? Ну а как же? Да. Устные всякие... Деревья. Что касательно этих двух участков, то там только с целевого назначения. Mm -hmm. я, значит, я ставлю на голосование кто за то, что вы на даты дозвел, например, это не проект на пошуковках, а это заяв, за вынятком заявы Бородатова из того сглажения за районную архитектуру. Та заявы, от приватного предприятия, от ферм до вырешения попытки смены целевого призначення земельных за адрес 21, 20 за 21, прошу голосувати. За, мінус. за мінус. Mm -hmm. Хорошо. А с этими заявками, с с этим А с этими с заявками, с этими с этими Один заявками, с этими заявками, с этими заявками,